Привет, вы на канале Яна Кукова, и сегодня моя подруга будет выполнять стек знакомства YouTube, так как она со мной тоже снимает видео, и как бы знать о ней ничего как-то стрёмно, да? Я сегодня буду снимать видео, это я, Яна, да, я буду снимать сегодня видео, у меня другая девочка, тоже Яна, вместе с ней, точнее, я ее буду снимать. Это я, не волнуйтесь, да, я я -я -я? Да, <laughs> я в леггинсах своих цветных, все, я, все, ничего другого. Так, и я буду Аньке задавать вопросы, чтобы она отвечала на них. Да, и давайте мы сейчас начнем. Первый вопрос, Аня, как тебе... Ти... Аня, как тебя зовут? Как тебя зовут? Аня. Э, твоя фамилия? Илюкевич. Ее фамилия Илюкевич. Найдите ее в ВК. И меня тоже. А, где Я ты живешь? Это моя рабочая страница. Где ты живешь? Я живу в Беларуси. В... В... в городе Минск, стране Беларусь. Какая разница? В Беларуси, короче, живу. Ясно. А, ты хочешь куда-нибудь переехать? Нет, мне здесь устраивает. А тебе бы хотелось переехать? Mm -mm. А если бы мама предложила? Mm -mm. У меня здесь, во-первых... Одна школа... бы тут осталась, да? Жить mm -hmm. со мной. Да. Во-первых, у меня друзья, которых я уже давно знаю. А во-вторых, у меня тут школа, мы с Янной с рождения почти знакомы. Не не почти, а с рождения. С рождения. Так, второй вопрос в каком-то классе? Я в четвертом классе. Буква твоего класса? Б. В четвертом классе, а с ростом шестиклашку. Правда? У меня капает два метра. У меня тоже. Так. Когда... Ск сколько тебе лет? Мне десять. Когда у тебя будет день рождения? Кто у тебя день рождения? Тринадцатого октября. Какого ты года родилась? 2006. Вроде вопроса. А, твой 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 любимый, твой любимый урок в школе. Литература. Чтение. Русское. Мы же в Беларуси живем. У нас есть и белорусское, и русская. Потом на что ты снимаешь видео с Яной? На да, мой телефон мы снимаем? Да, мы снимаем на Анин телефон, потому что мой, пардон сломан. Весь он разбитый, если вы видите. И мы его используем в качестве съемки видео, чтобы э, типа, типа играемся. Э, так, сколько твоей маме лет? Моей маме тридцать два года. Сколько лет твоему папе? 31. В смысле? Моя мама старше моего папы на один год. Офигеть, я этого даже не знала. Прикинь, я ее лучше, прикиньте, я ее лучшая подруга, я этого ничего не знала. Так. Твой любимый учитель. М так как у них еще не разделились учителя. у нас, у нас уже есть у них рождили рожди... по физкультуре у них по человеку и миру и все и, и по рисованию и по труду и по труду да что и ты врешь и и один учитель на все остальные уроки ведет то есть четвертый класс там делятся некоторые учителя а вот с пятого класса уже начинает для каждого урока разный учитель кроме Беллита Беляза и кроме русской литературы и русского языка. И все. По алгебре, геометрии и математике будет вести у вас. Следующий вопрос это... В каком году родилась твоя мама? Не помню. Папа. Тоже не помню. В смысле? Ладно. На что мы снимаем видео, то есть не на телефон, а на чем держится наше видео? На селфи-палке. Ну, либо есть на селфи-палке, либо типа на, на нашей наши, руке. Да, да. А, да, либо... Типа на селфи-палке и типа на нашей руке. Нет, вот сейчас мы в данный момент. Мы снимаем и на, на селфи-палке. Селфи вот она. А иногда снимаем вот на эти вот блестящие руки, на мои и на Анины. Угу. Ну. ну, вроде все. Это было все. Я не поняла, я тебе больше вопросов задавала. Ну, какой тебе еще задать? Сколько у меня там... Думай. Сколько у тебя лучших друзей? Девочку. Девочек. Девочек? А мальчиков? Два. А всех вместе? Шесть. Ладно. Ну вроде все. А какие у меня ты подружки, какие у меня друзья? Ну вроде все. Сколько у тебя в классе людей?

Мы уже сняли 4 или 5 видосов. 4. 5. 7 секунд, челлендж. 24 часа, челлендж твой и мой. Uh -huh. Вопрос-ответ мой. Твой. 5. Uh -huh. 5. Мы уже сняли сегодня 5 видео. Мы очень устали. Еще попытаемся влог. Может снять какой? Может попытаемся его снять. Ну, может дальше за сегодня седьмое видео снимем. Шестое. Ой, да что, мне просто уже мозги не варят совсем. Ну не варят. Вот и ладно всем пока пока, это было все. Подписывайтесь на канал Яны, ставьте побольше лайков, подписывайтесь обязательно и всем пока. Ну вот и все, это было все, всем пока пока.